Запах клада тонко. Бледно-сиреневые ирисы пахнут малиновыми леденцами. Я не помню этого запаха в моем детстве, в моей прошлой жизни. Мое будущее кинуло мне в настоящее путеводную нить от клубка. Чтобы я не ошиблась дорогой, формирует прозрачный стеклянный коридор лимонного цвета. Малиновый, лимонный, почти что анаграмма. Буквы кодируют цвет и вкус, запах. Или наоборот, запах и цвет жонглируют буквами. Запах хлада тонко, нежной утренней прохладой пробуждает все чувства и увлекает за собой в легкий и счастливый путь, в волшебный и удивительный мир, блуждающий по всем телам улыбки. Запах хлада тонко.